Так, ну что, привет всем. Вот недолгое время прошло, приехала снова машина. Машина у нас 99-я, ПАЗ-21099. 99-го года, один хозяин, пробег по 200. Делалась капиталочка на 170, но это нас не интересует. С такой, как бы, клиент у нас частенько бывал. По мелочи там-сям, все понемногу. И что опять его привело? Он приехал с такой жалобой, что у него что-то свистит. Свистит, говорит, с правой стороны под капотом. Думали на ремень, но такую интересную штуку увидели. Сейчас я вам покажу. Посмотрите. Сейчас камеру поставлю. И будем ловить этот момент. Так, вот запустили автомобиль. Теперь наблюдаем за генератором. Тут, конечно, плохо слышно. Вот, мы слышим свист. Давайте будем смотреть. Как вы видите, пролетают искры. Ну все, можно заглушить. Я думаю, что этого достаточно. А теперь интересный факт, да? Искры летят с генератора. Летят с генератора искры. Вот он у нас генератор. Весь искрит напрочь. И свист раздается от него. По первым предположениям это что-то с обмотками. Ну, сейчас будем снимать и смотреть. Что-то здесь не в порядке с генератором. Так, вот генератор снятый. Здесь я его прозвонил, а он весь нормальный. Если мы возьмем в учет, допустим, да, вот сейчас я, давайте поставлю. Так, вот поставим на сопротивление. Так, берем щуп один на корпус, нету, минус на корпус, плюс на контакт, нету. Делаем наоборот. Ну, сопротивление чуть-чуть великоватое. Не знаю. По диодному мосту все как бы нормально. Никаких косячков даже не нашел. Так. Ну, как вы видели, генератор, ну что с ним я сделал? Я его почистил там, все протянул. Все контакты почистил. Больше всего похоже получилось, что генератор, кто вот уставил когда-то его плохо очень закрепили, и от тряски он тупо начал буксовать. Ну и тут маленький такой вот нюансик. В данном машине очень нижний болт генератора таскать очень плохо, неудобно. Что я сделал? Я болт ставил наоборот отсюда. Тут вот ключом зажал. Снял защиту. Ну, не полностью. Открутил защиту. И вот там вот головкой вот там вот затянул генератор шайбой гравера. Так, все, сейчас можно тут, значит, собирать и будем пробовать заводить. Так, ну что, все, давайте делать будем запуск. Опа. Опа. Так.
Ну, вроде свистеть не свистит. Давайте сейчас посмотрим на искры. Ну, искр тоже нету. Так, сейчас проверим. Заряд. Так, ага. Заряд присутствует. Так, ну что, все, ремонт закончен. Такая вот интересная, непонятная работа получилась. Но больше, мне кажется, это было все из-за плохого контакта генератора с самим двигателем. Ну, с массой получается. Ну вот как-то так. На этом все. Всем пока.